Всем салам, ребята! С вами снова мы, автомеханики города Бишкек. Сегодня я вам хочу показать такую проблему. Вот Toyota Camry 40-ка. Двигатель работает очень хорошо на холостом ходу. Прям четко, идеально. Но когда газуете, двигатель дает звук, стук такой. Этот стук постоянно многие ребята путают с чем-то. Мы тоже часто путаем, как будто бы фазовращатели стучат, либо звук, как будто шатун стучит. Такой звук часто издает именно на 2.4 2АЗ впускной коллектор. Там вот этот воздухораспределитель, заслонка такая, он тоже такой же звук издает. Но из-за этого звука бывает, ребята двигатель разбирает, коленвал начинает там лезть туда, залазить. А бывает, что просто там впускной коллектор, проблема там была. И в этом случае сейчас на этой машине мы очень четко послушали. Звук исходит вот эта область, где стоит фазовращатель или вывытай, муфта вывытай, или ванус в народе. Вот в области вануса этот звук такой, когда газ даешь, так такой, и отпускаешь, пропадает этот прям звук, стук такой, частый стук. Сейчас машину заведу и дам вам послушать, что за звук. В общем, сейчас вот машину завели. Сейчас через микрофон телефона передастся весь этот звук четко. Я не знаю, ну послушайте, посмотрите, вы напишите, что там в комментариях услышали. Нурик, давай. Отпускай. Ребята, вот я внизу этой машины. Машина сейчас заведенная. Вот стетоскопом слушаем и поддон тоже слушаем. С какой области больше всего этот звук исходит. Ну-ка, Нурик. Отпускай. Вот сейчас снимаем свечи, чтобы определить точно, что у нас стучит в этом двигателе. Потому что этот звук постоянно путаем. Вот, к примеру, это фазовращатель. Внутри, когда здесь фиксатор не держит, внутри вот эта вот шестерня, она вот так вот болтается и вот такой же звук издает. Вот теперь еще каким методом мы определяем, что шатун стучит и на каком цилиндре. Вот мы свечи снимаем, сняли свечи и стетоскопом прям к поршню прикладываем один. Отсюда коленвал. Коленвал влево-вправо. Вот так вот шатаем. Вот так вот коленвал шатаем. И когда поршень вверх-вниз дергается, через стетоскоп прям четко можно услышать этот стук. И сейчас вот мы определили, что на этом двигателе первый, послушай, в третьем, в четвертом поршень не стучит. На первом цилиндре чуть-чуть есть. На первом цилиндре чуть-чуть стук есть, но больше всего отчетливый стук. Вот приложили стетоскоп.
Екіншісінде көп та мында. Стетоскоп приложили прям кверху, на поверхность поршня. И через стетоскоп нам четко передается этот звук стука. Шатун как стучит. Вот таким вот методом я с вами хотел поделиться сегодня, ребята. А здесь у нас стоит гибридный Toyota Estima. Заводится, глохнет. Посмотрим, сможем ли мы с ней разобраться. Долго возиться тоже все это время, деньги. Не сможем, просто вернем хозяину. А вот по поводу Toyota Camry, ребята, таким методом вы каждый можете определить у себя в машине, что именно застучал. Если фазовращатель стучит, вы через поршень будете слушать стетоскопом. Вы не услышите этот стук. Впускной коллектор тоже с разных областей надо слушать стетоскопом. Каждый поршень тоже надо слушать. И такой же звук издает натяжитель цепи ГРМ. В области цепи, то есть натяжителя ГРМ, тоже надо слушать. В общем, определять, с какой области больше всего и четко слышно вот этот стук. А сейчас мы определили на этой машине стук. Так, пошел со второго поршня. В общем, приехал здесь шатун на втором цилиндре. Это либо палец, либо вкладыши, скорее всего. Все, всем спасибо за внимание, за просмотр. Вот такой вот опыт вам, метод. Делимся с вами с разными методами ремонта автомашин. Кто смотрит, еще раз спасибо. Кто подписался на наш канал на YouTube, на Фейсбуке, у нас страничка. Большое спасибо за такое доверие. В общем, всем удачи, ребята, всем зеленых светофоров. Не ломайтесь на дорогу, чтобы вас ваши железные не подводили. Всем пока, ребята.